Так, здесь было раз, два, три, четыре. Это моя пластинка. Сейчас еще два болтика здесь спереди надо закрутить. Вот так отремонтировал я самокатик. Поставил сюда пластиночку, прикрутил болтами. Вот, все держится. Все, можно кататься. Кому понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и пишите комментарии. Всем пока, до новых встреч!